Я знаю. Джанин, ты здесь? Это тот парень? Кто? Тот кролень? Скажи ему, что мне здесь нет, хорошо? Ладно. Эй, тебе правда нужно прятаться, а? Почему? Джанин здесь? Нет. Я ее не видел. Не видели? Она не берет трубку. Интересно, где она? Джонин! Ты все еще здесь? Джонин зашла в эту комнату и до сих пор не вышла. Да нет, ее там не было. Я видел, как она заходила. Да? Голоден? Пиццу будешь? Может, морковки? Нет! Ненавижу морковь! А выглядишь так, как будто обожаешь. Господи боже!